Война. День 352. Ситуация на фронтах. Воздух. Сегодня Россия нанесла массированный ракетный удар по Украине. Пуски крылатых ракет совершались с Ту-95 и Ту-22, а по Харькову и Запорожью били из комплексов С-300 в режиме «Земля-Земля». Сообщается о 35 пусках, что является самым массированным за все время их использования. Всего было выпущено 71 крылатую ракету, 61 из которых удалось сбить, в том числе из ПЗРК. Альянс Свободы. В Швеции одобрили очередной пакет помощи Украине на сумму более чем в $400 миллионов. В пакет будут включены противотанковые комплексы НЛАВ и современные БМП CV-90. Также Стокгольм рассматривает возможность передачи танков Stridsvagn 122, которые являются шведской версией Leopard 2А5. Напомню, что ранее Швеция сообщила о поставке 50 БМП CV-90 и самоходные артиллерийские установки Archer, которые считаются одними из лучших в мире за счет своей автоматизации электронной компоненте. Экипаж САУ всего 3 человека. Восток. Россияне усилили обстрелы приграничных областей, в том числе с использованием авиации. Идут бои по линии Сватово-Кременная, где российские войска продолжают атаковать украинские позиции и понемногу отодвигать от трассы Р-66. Кстати, тут в районе Кременной появились первые кадры уничтожения российского БМПТ «Терминатор». Не то чтобы это как-то могло повлиять на боевые действия, но инцидент примечательный, учитывая, как российская пропаганда носится с этим «Терминатором». На правом берегу Северского Донца наиболее угрожающая ситуация в районе Солидара, где россияне продолжают расширять свое продвижение. Так, они взяли под огневой контроль участок трассы М-03 и продолжают атаковать Красную Гору, где все еще держатся украинские защитники. В самом Бахмуте также идут бои, пока в промзоне и в частном секторе на восточном берегу реки Бахмутка. Тяжелая ситуация южнее, где россияне еще ближе продвинулись к трассе Н-32. Она, скорее всего, тоже под огневым контролем. Таким образом, несмотря на то, что сам Бахмут держится довольно уверенно, но клешни вокруг него могут вынудить защитников покинуть город, дабы не попасть в окружение. Хотя справедливости ради, Авдеевка в подобной ситуации находится вот уже почти год, а россияне так и не смогли ее захватить. Там как раз на днях были разбиты 2 российские роты, которые были посланы на штурм. Далее россияне потерпели очередное болезненное поражение под Угледаром, потеряв значительное количество техники. Так, после неудачных штурмов города пехотой и бронетехникой по открытым полям, видимо, российское командование решило, что просто нужно больше пехоты и бронетехники. Усилив бронегруппой свою 155-ю и 40-ю бригаду морской пехоты, те пошли снова в атаку на позиции украинской 72-й механизированной бригады и 35-й бригады морпехов. Шли россияне довольно кучно и по ранее протоптанной своими товарищами дороге, которые, кстати, решили остаться на этой дороге лежать. Это, видимо, доставило немалое удовольствие для 55-й отдельной артиллерийской бригады ЗСУ. В результате, кто бы мог подумать, и эти россияне решили остаться в полях вместе с большим количеством бронетехники. На видео можно насчитать 31 единицу, среди которых 15 танков Т-72Б3 и Т-80 БВМ, 12 БМП, 2 МТЛБ и инженерные машины. Тут любопытны даже не столько ошеломительные потери россиян, а то, что те толком и не вступили в бой, будучи уничтожены артиллерией на подходе. То есть, эта атака не нанесла урона украинской обороне. Дальше обстрелы вдоль всей линии фронта, но без продвижений. Спасибо за просмотр, поддерживайте видео лайками, подписывайтесь на канал. Большое спасибо всем, кто поддерживает также канал финансово. И пишите комментарии, желательно адекватные.